Так, умышленно передаю привет подругам, друзьям Кирилла Замкова. Головач Лена. А Головач где сейчас? Смотрит? Болевает? Или... 19. Дякую за подобой. Да, ну еще, если вот как под, под... под... канал, посмотрите рекламу. Кстати, не перематывайте. Это идет мне бонус за просмотр рекламы. Так что можно и таким образом. Увага! 18 секунд! Боже вот мой! Шайба у Сергея. Ну надо же, как он парировал, Леонид. Молодец. Мастер. Этот счет например в 2010 году, когда Маяк выиграл в финале у Арсенала с таким же счетом 4-2. Маяк у Арсенала выиграл 4-2. Не Маяк, а Спартак. Спартак. Вы сказали же Маяк, я повторю. Все, все, тут я фиксирую. 15 секунд завершается так это что. оптимистической ноте мы заканчиваем. Кто? Кто да, будьте здоровы и вам на добрание. Ну, выброшай бы, это мы знаем. 9 секунд. 6. Первый финал. 2 секунды. Фу, лунает Сирена. 4-2. 4-2. Перемогает Спартак. Такая драматичная игра. И уж поступаясь и перемагает. Ну это много всего. Много всего было. Просто. Событий очень много, конечно, так? Конечно. Тут Петринка еще есть также. И. Сергей. Так, 4-2, остаточный рахунок. Это вот. Русланчик, сделайте, пожалуйста, надпись снизу. Можно будет. Ледовый клуб сразу. Не на завтра, на смену. Ледовый клуб, надпись. Да. 4-2, остаточный рахунок. І перший півфінал, перший півфінал до двох перемог. Перший півфінал. Фу, головне, що рукостискання є і всі цілі. Молодці. Хотілося б ще фото на згадку і зробити. Ну. 4-2. 4-2, рукостискання, все, Фу, я спокоен, что завершилась игра и все отправятся спокойненько домой, я надеюсь. 50, 23, 09.